Спасибо большое, что вы сегодня все пришли. Хотелось бы для вас прочитать немножко нескладный, но попробуем. Пусть тема давно изъезжена, но я зиму ждала, как тебя тогда осенью. И тлело все то, о чем старались выживать прохожие, подавно никому не нужные чувства и буря эмоций. Ты ведь сам в холодных больших проспектах ищешь кого-то. Взглядом сверлишь прохожих, смотришь под ноги, тонешь в магнитных спектрах, в парках, в метро, в трамваях, в торговых центрах. Нам часто даются мысли, которые берутся ниоткуда, которые тратим мы в никуда. И столько людей, отчаянно непохожих, а ищем мы своего близнеца. Я бы однажды руку твою сжала бы, чтобы так крепко и навсегда мне с тобой быть, не отпускать и Бога благодарить за то, что ты рядом тот. Вечер, чай мой, ресницы твои слипшиеся, помнишь, как просил разобраться в их слипшести? Как же холодно тут без тебя, всегда холодно. Каждый раз дрожь, да и чай быстро стынет. Ты помнишь меня такой юную, безмятежную, странную, с бровями разные, фото детские и миллион твоих движений резких, фраз вечных, может, давай о следах твоих. Следы ведут в бесконечность, каждый раз, отыскав тебя, забываю про совесть и вечность. Все слова твои помню, я удары в себе обезвредила, только честность и нежность возвысила. По кусочкам из прошлого, помнишь? Мы друг другу родные до боли больнее выстрела в грудь. В ноябре будет больше попыток, я ведь в тылу твоем от всех пыток. Лучик твой вечный, обещаю хранить это бережно. И второе еще одно. У меня к тебе истина льется рифмами, как из крана. Я уже позабыла, как нужно душой молчать. У меня к тебе голос срывается, стынут раны. Ты единственный повод, чтобы искренне зазвучать. Так и май струной разорванной, сшитым нервом, чтоб свободу свою в беспамятстве подарить кукловоду, что приручил меня самым первым. Я тянусь к нему сердцем, он обрывает меня. Я тянусь к нему словом, телом, щенячьим взглядом, поцелуем молящим, падаюсь к ногам, усыпляя меня бушующим снегопадом, он диктует мне жизни правила по слогам. Никогда не люби, не верь, не ищи опоры, не испытывай чувства к тем, кто у тебя сильнее. И я вновь отступаю, чтобы избежать позора, а в глазах пустота. Пожалуйста, пожалей. Его тонкие пальцы тянут по телу нити, и я пытаюсь из самых крепких сплести петлю. Из проклятого круга мне никуда не выйти. Из бессильного, мертвого, рабского я люблю.